15 квітня в обласному центрі відбули збори регіональної організації політичної партії, опозиційний блок» у Дніпропетровській області до черги денної форму опозиційних партійців, на якій зібрались понад 200 учасників, були винесені питання про термінове припинення повноважень чинного керівництва регіональної організації та обрання нового складу, а також про політичну та соціальну ситуацію в країні. Учасники зборів одноголосно обрали народного депутата України, заступника голови фракції опозиційного блоку у Верховній Раді Олександра Вілкула, головою обласної Организации политической партии ⁇ «Оппозиционный блок ⁇ В Петровской области была самая сложная кампания в Украине. Наших активистов избивали, похищали, ломали палатки, сносили борды. «Оппозиционный блок занял первое место, набрав почти 25%. Опередив а ближайших конкурентов минимум на 5%. Сегодня могу сказать, что если бы состоялись выборы в местные советы, они бы через полгода, мы бы набрали уже сегодня 35%. Мы будем идти на местные выборы, мы будем побеждать, и мы будем защищать людей. Мы работаем, мы не скачем. Мы сегодня встречались с профсоюзами Южмаша, мы встречались с трудовыми коллективами, мы встречались с ветеранами. У нас есть конкретный план, конкретная программа, каким образом сегодня помогать людям и защищать их от той катастрофической ситуации, в которую ввела действующая власть. Учасники зборів також обрали членів політради, апарату партійного контролю організації та делегатів сьомого з'їзду партії у зборах опозиціонерів взяли участь лідер фракції опозиційного блоку у Верховній Раді Юрій Бойка та народні депутати, що входять до складу фракції Дмитро Колесников, Андрій Гальченко Костянтин Павлов. Сложно або чому при при собістоїмості газу нашого українського производства, який по конституції принадлежить недра народу і населенню, добувається государством. Его себестоимость 400 гривен, почему его населению продают по 3,5 тысячи, а некоторым даже по 7? То есть это в десятикратное повышение цены, оно иначе как коррупционная составляющая не объясняет. Поэтому, конечно, мы против этих тарифов. Мы считаем, что поднятие тарифов в условиях тотального обнищания людей – это просто путь к неплатежам, коллапсу и ничего бюджет не получит а люди просто перестанут платить те громадные суммы, которые им сегодня насчитали. Вот это основное наше направление. Сегодня единственная политическая сила оппозиционный блок зарегистрировала те социальные законы, которые направлены именно на улучшение жизни непосредственно людей. Оппозиционный блок реально набирает своих будущих избирателей в разных регионах. И в Днепропетровской области он является самым рейтинговым. Ведь это не просто потому, что кому-то нравится или не нравится. Нет, люди сегодня полностью понимают, кто ради чего и кто за кого борется. 11 апреля отмечался Международный день освобождения узников концентрационных лагерей. И общегородская организация попросила сегодня прийти меня на встречу с ними. Это те люди, которых в детстве вывезли на территории нацистской Германии. Это те люди, из которых каждый день отбирали кровь. Это те люди, которых, на которых ставили зверские опыты фашисты. Это те люди, которые получали пайку хлеба для того, чтобы выжить. И из них опять продолжали делать просто испытуемых. Но сегодняшняя власть готова забрать у этих людей последний кусок хлеба. Сегодня мне передали обращение в адрес наших нынешних правителей со словами «почему и за что с ними так поступают?» За что их лишают последнего? За что их заставляют умирать без лекарств и без еды? Почему им запрещают одевать те ордена и медали, которые омыты кровью и я хочу передать вам их слова. Держитесь, мы с вами. И эти слова не дают возможности и не дают права нам дать заднюю. Мы не имеем возможности и не имеем права предать тех людей, которые сегодня нам доверяют и которые сегодня в нас верят. Учасники зборів намітили перспективні плани роботи організації, зокрема підготовку до участі у місцевих виборах. Цього ж дня лідери політичної партії опозиційний блок ознайомились з роботою Дніпропетровського агрегатного заводу, відвідали цехи підприємства та зустрілися з трудовим колективом одного з найкращих в Україні машинобудівного заводу. Обговорили широкий спектр проблемних питань, зокрема перспективи роботи цього підприємства, підвищення комунальних тарифів, законодавчі ініціативи щодо переіменування міст та святкування дня перемоги. Народні обранці, лідери та члени партії. висловили свои думки щодо социально політичної ситуации в країні та відповіли на запитання працівників заводу. Губиться інтелектуальний э, фонд нашей страны. И Днепропетровская область исключительно показательна в этом отношении. Потому что Днепропетровская область это не только металлургия, это не только горнодобывающая промышленность, это точное машиностроение, среднее машиностроение, крупное машиностроение. Сейчас нужно, а восстановить мир и б восстанавливать экономику. У рабочих на промышленных предприятиях сегодня один вопрос. Как работать? Как выжить, что будет с нашими рабочими местами? Они не понимают, почему в сегодняшней власти, в сегодняшнем правительстве нет вообще никого, кто бы занимался промышленностью реально почему этими вопросами занимается только оппозиция, не понимают, почему на Днепропетровщине за год всего в 8 раз до 130 миллионов выросла задолженность по заработной плате. Каждый десятый у нас уже безработный. Огромное количество предприятий стоит или перешло на сокращенную рабочую неделю. Мы внесли в парламент четкий пакет законопроектов, который направлен на восстановление нашей промышленности, на восстановление цепочек, Сегодня очень показательным был вопрос, который задал председатель профсоюзного комитета Южмаша. Огромные долги по заработной плате и нет никакой перспективы. Можно, конечно, во всем винить по Южмашу разрыв экономических связей с СНГ и посыпать голову пеплом, можно заниматься работой. Например, сейчас уже под угрозой, под срывом уже, очень перспективный контракт Алькантара с Бразилией, а это уже СНГ тут ни при чем. Это уже Бразилия, это уже умение работать с западными партнерами. Другие контракты, в том числе с американцами. То есть необходимо срочно принимать закон о поддержке ракетно-космической отрасли, для того, чтобы мы не потеряли полностью Южмаш и КБ южная Комитетам Верховной Рады необходимо тут проводить в цехах заседания, а не в теплых киевских кабинетах. Необходимо проводить... На самом высоком уровне международные переговоры с западными партнерами, в том числе и с Бразилией, для того, чтобы реанимировать проект.